Телевизионная стена украшена геометрическим гипсовым барельефом в латунном обрамлении. Все витрины в гостиной для большего ощущения легкости и воздушности мы сделали подвесными. В обеденной зоне стоит большой стол от казанского производителя Карен Касса со столешницей из керамогранита, изображающего мрамор Имперадор, с основанием из металла в титановом цвете. В квартире организовано канальное кондиционирование через щелевые решетки, которые мы деликатно интегрировали в архитектуру стен. Объемное пространство потолка расчерчено латунными молдингами, трековой световой системой и периметральным карнизом из гипса. Мы покрыли его краской под латунь.